Микола пишет и прямо отражает происходящее. Смотрел Путина в прямом эфире, жаль потраченного времени. Ну, я честно скажу, совместил, не буду, правда, говорить с чем, просмотр Путина в прямом эфире, иначе бы я тоже жалел потерянном времени. Это было правда ужасно. Правда ужасно. Юзернет, вот он точно тоже сформулировал коротенько. Вы слышали, как я коротенько сформулировал вот это выступление путинское, что прошла весна, настало лето, спасибо санкциям за это. Потому что он рассказывал о том, что благодаря санкциям экономика России, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Но очень точно тоже Юзернет сообщил мне суть путинского выступления. Да, пишет, могу констатировать тот факт, что никогда Россия не жила так плохо, как при Зеленском. Да, вот это правда. Сегодня Путин рассказывал, что никогда Россия не жила так плохо, как при Зеленском. А еще он ухитрился сказать, что, знаете, что оказывается, сейчас в России стали жить хуже, а в Европе жили так всегда, так плохо. То есть до войны Россия жила лучше, чем Европа. Ну, бывает, бывает. Самое потрясшее меня выступление Путина, я сейчас пока не обсуждаю ответы его на вопросы, потому что их я не успел посмотреть из-за его опоздания. Но это он виноват, мы ему в зачетку двойку поставим за это. Но перед выступлением Путина его же ждали 1,5 часа люди, реально ждали, сидели 1,5 часа. И на телеке русском запустили сначала заставку, такой рекламный ролик. Рекламный ролик того, что, такой социальная реклама, то, что называется, что, говорит, говорит, поменялся, мир поменялся. Что сейчас в мире вот то все, а раньше, говорит, когда в США была гражданская война, это ролик, рекламный ролик, в духе, помните, всемирной истории Банк Империал, да? Когда Тамерлан, выходя в поход, велел своим воинам взять камни и положить их на землю. И вырос курган. А когда он возвращался из похода, то он поднимал эти тяжелые камни и говорил с ними, вспоминая их имена. Всемирная история, Банк Империал. Или же там, помните, как это? А почему господин Кутузов ничего не ест? До первой Суворов ничего не ест. До первой звезды нельзя, матушка. Звезду Суворову Александру Васильевичу. И все хавают. Всемирная история, Банк Империал. Вот новых идей нет в России, поэтому они в таком духе сняли ролики, что когда, значит, в дикой Америке полыхала гражданская война, великая царица Екатеризавета, даже я не помню какая, Екатеризавета 12-я, царица русская, издала указ, что нужно международное право, ООН, члены постоянно члены Совета Безопасности, и что теперь воевать просто так нельзя. Так появилось, говорит, международное право. Но потом Наполеон напал на Финляндию, и тогда великий русский царь Всеволод Петр, жирное яйцо, издал указ, что граница с Финляндией теперь проходит по Карельским озерам. И вот такой вот у них ролик. А сейчас вообще, говорит, нет никаких правил. Пока были правила, сейчас нет правил. Но есть в мире сила, говорит загробный голос, значит, в этом ролике. Есть такая страна, которая единственная стоит на охране международного права. Я был в шоке. Я думал, что они сейчас скажут Украина же, но кто еще стоит? Только Украина, правильно? Ну еще Евросоюз. Я думаю, сейчас скажут Украина! Вы даже не поверите, какую страну они назвали. То есть они сказали, есть такая страна, которая стоит на страже международного права. И назвали, вы не угадаете, я даже не буду вам загадывать, потому что, слушайте, не знаю, нет смысла, это никто не угадает. Просто никто не угадает никогда такую загадку, как мне кажется. Никогда. Вот. Аделиз из Донецка пишет, мы тут на Аделизе сидим в Донецке, а Путина все нет. Вы правы, Аделиз, действительно. Путин все не дойдет никак до Донецка. Что поделать, бывает. Вы там пытаетесь угадать, что это за страну назвали? Я же сказал, что я не пытаюсь загадывать. РФ, Северная Корея, Рашка. Да, они сказали Россия, представьте себе. Это прям смешно было, конечно. Россия у них стоит. Это ладно, какой-то такой. Видимо, это был пародия, что ли, пародийный ролик, юмор. Вчера клоун Путин, сегодня юмор. Перед выступлением Путина хотели как-то Ералаш, журнал Ералаш будем. Это был киножурнал Ералаш перед заунывным выступлением Путина. И вы знаете, я вот сегодня, когда слушал Путина, мне вспомнился, я слушал его выступление от начала до конца, мне вспомнился такой футболист был, известный советский футболист, сборная СССР, по-моему, в «Зените» играл. Вы слышали, может быть, такого Лев Бурчалкин, знаменитый футболист. Я смотрел на Путина, а в голове Лев Бурчалкин. Причем, честно вам сказать, я хрен его знает, как играл этот Лев Бурчалкин, потому что он играл когда-то там в 50-е или 60-е годы,
И я вообще, естественно, понятия не имею, как он там играл. Но мне фамилия Бурчалкин напомнила то, что делал Путин. Он просто стоял на сцене и бурчал. Поэтому он мне напомнил Лев Бурчалкин. Лев Бурчалкин. У меня спрашивают, есть ли у меня иврит на телефоне. Ну, я сейчас вам вещаю с компьютера, уважаемый Якоб Бабли. Меня просто спрашивают, יש לך עברית בטלפון? יש לי עברית בטלפון. אבל עכשיו אני ממחשב, לא מהטלефон. Короче, я ответил всем, кто спрашивал меня про это. Вот, в общем, Лев Бурчалкин исключительно бурчал, поэтому он мне это все и напомнил. По содержательной части он рассказывал о том, какой дефицит бюджета в Евросоюзе, причем перечислял пока вот в Италии такой дефицит бюджета, а в США такой, а уровень безработицы в Евросоюзе вот такой-то, а с такого-то года на 18% вырос, а на ДОИ вот такие-то. А цены в США, вот когда он дошел до того, что в США растут цены, то я вспомнил свое пионерское детство. Газету «Пионерская правда», журнал «Крокодил» с его карикатурами. Инфляция, рост цен. И, значит, дядя Сэм, шляпа, инфляция, рост цен. Видимо, Путину писали речь читатели. Ну, ему писал, скорее всего, Ушаков, а Ушаков, он же вырос на журнале «Крокодил». Только тогда еще, когда кукрыниксы были живы и в добром здравии. В общем, вы знаете, я понял, когда он про все это рассуждал, что, понимаете, сейчас мир другой. Вот тогда было 11 центров силы, а сейчас 83 центра силы. Тогда он был вертикальный, а сейчас горизонтальный. Тогда, в общем, он чувствовал себя одновременно Ювалем Ноем Харари, который читает теоретическую лекцию о мироустройстве, одновременно каким-то специалистом по теории заговора, то есть он сам заговорщик главный. И, конечно, он чувствовал себя наконец-то лидером сверхдержавы. Он блатовал свои вот эти 10 минут, что он лидер сверхдержавы. И вот только один пункт, с которым я был согласен. Из всего, что он врал, вот он врал, выдумывал заговоры, но он сказал, 80% новых блоков атомных электростанций проектируются при участии России. И вот это, к сожалению, ужасное, но правда. Страшное, но правда. И с этим надо бороться. Потому что нет до сих пор санкций против террористической организации Росатом. И вот это наша недоработка. Это единственное, в чем Россия действительно в настоящий момент прямо сейчас, вот сейчас, в реальном времени, имеет определенную силу. И с этим надо что-то делать. Это так оставлять нельзя. Это так оставлять нельзя. Прислали мне, кстати, теории заговора разные. Вячеслав прислал. Михаил, объясните, в чем смысл его приклеенной морды. Это про Путина. Ну, видно же, по воротнику скачет лишняя картинка, особенно когда он оборачивается на гостей на сцене. Вячеслав, честно, через лупу не присматривался к тому, там настоящий Путин или нет. Поэтому дать вам гарантии, что Путин настоящий, не в состоянии. Зато могу сейчас всем вам передать с удовольствием привет от антилоп. Да? Суп из 7 залуп сварить не могу, а вот эскалоп из 7 антилоп, да. Дело в том, что выступила там... Кто был на сцене, чтобы вы понимали? Значит, выступает Путин, рядом с ним президент Узбекистана Мирзиёев. Уважаемый человек, правильно? Замминистра из Китая, уважаемый человек, правильно? И, конечно же, президент Танзании, Сами Сулуху Хасан. Да, Сами Сулуху Хасан, президент Танзании. И вот я прослушал ее речь, я, честно говоря, понял только один главный месседж, что привет вам из кратера Серенгети от миграции антилоп ГНУ. И вы знаете, я прям поразился, насколько мы близки с Сами антилопа Хасан, потому что я был в кратере Серенгети и видел миграцию этих антилоп, и даже вспомнил, что у меня есть клип, ролик с этой миграцией антилоп ГНУ, но с охотой на ГНУ, как лев охотится на ГНУ, но на другом канале, который я открыл еще до войны, а сейчас уже давно про него забыл. Но там у меня есть такой ролик, я сам снимал, ну, правда, не я снимал, хорошо, мои друзья снимали, а я сидел в засаде. Сидел в засаде. Вот такая была история. Ох, но вообще, глядя на этот состав участников форума, тех, кто на сцене, я подумал, ну это чуть-чуть логично даже. Помните, есть в России такой институт стран Азии и Африки. Вы, наверное, слышали, институт стран Азии и Африки. И ведь действительно, то, что мы наблюдали, это был форум стран Азии и Африки. Ну смотрите, Узбекистан, Китай, Российская Федерация, 3 азиатские страны. И Танзания в качестве представителя Африки. Вот вам институт Азии и Африки. То есть там ни Европы, ни Америки не было. Только Азия и Африка. Австралии тоже не было.
Так что как бы форум, как форум Азии и Африки, это, возможно, даже удалось. Просто нам этого не понять, европейцам. Мы как бы по-другому немного смотрим на этот мир. Но, может быть, азиатам и африканцам все это как-то близко. Вполне допускаю. Почему у всех от Путина пукан рвет? От Путина, не знаю, у Путина пукан рвет от всех. Я бы так скорее переформулировал, уважаемый Виталий, ваше высказывание. Да, действительно, у Путина пукан рвет сегодня от всех. Почему Владимир Александрович не написал в письме выводить все свои войска с международно признанных территорий Украины, иначе баллистика на Москву? Ольга, отвечу. Вот здесь отвечу. Потому что он не я. Это я бы так написал, но я поэтому не президент Украины. Это правильное очень решение. Ну, если бы он написал, выводите войска, то в Штатах и в Европе сказали, ну ладно, ну все, ну подумаешь, там выступил с чем-то таким нереальным. А он самым максимально реальным. Просто вот прямо сейчас по границе, вот где стоят войска, перестаньте стрелять. Прямо вот сейчас перестаньте. И начнем разговаривать. И все таки, не, ну это точно реально, да? Поэтому он выдал максимально реальную историю. Для европейцев, для россиян, для русской элиты. Ну, типа, сидит такая русская, ну, я называю их элитой, но вы же понимаете, про кого я. Я про всех, в том числе военных преступников, там, Грефа какого-нибудь, или каких-нибудь губернаторов российских. Но они сидят такие, ну, типа, а что действительно не остановиться-то? В смысле, в чем смысл-то? Мы же все сейчас теряем, все прощелкаем клювом. Бакланы уже улетели, они прилетают. От нас уже все забирают, они отдают. Зачем мы всем этим занимаемся? Вот поэтому он так и сделал. Именно поэтому. Он не пытался угрожать, он не пытался играть. Это письмо не игра. Все-таки указ был отчасти игра, а это не игра. Это серьезный государственный документ. Поэтому я вам говорю, что он будет в музеях, поэтому я говорю, что его будут изучить в школе дипломатии, в школе войны или что там угодно истории. В учебниках истории КПСС будет письмо Зеленского Путину. Как она называлась? Она называлась «Портянка». Ну, предмет назывался «Портянка». История КПСС. Ну, тут, конечно, будет не КПСС. Тамара пишет. Может, письмо Зеленского больше адресовано американскому конгрессу, где накануне слушаний Рубио заявил, что обе стороны не готовы договариваться. Да, тоже, ну, как я сказал, да, Рубио конгрессу, пожалуй, да. Небайдужий пофигист пишет. Конечно, Путин не был обязан просить разрешения на проведение форума, но, перефразируя Лаврова, он должен был сделать это согласно духу 9 мая. Вот это красиво. Это такая шутка классная, небайдужий пофигист, дух 9 мая. Духу парада, да, духу парада должно было соответствовать. Как говорится, на каждый дух анкориджа найдется свой анкоридж с винтом, а на анкоридж с винтом найдется анкоридж с лабиринтом, парад с лабиринтом. Во, небайдужий пофигист, я вам благодарен, шутка просто блестящая. Людмила пишет, здравствуйте, хотелось бы узнать ваше мнение. Зеленский предлагает встречаться с Путиным. Вопрос, зачем? Чтобы что это даст? А вот теперь честный камин-аут мой личный. Ничего. Ну, конечно, я не верю, что такая встреча что-то даст, но это я вам честно говорю. И второе, я все время говорил, я не верю, что Путин встретится с Зеленским. Никогда не состоится встреча Путина с Зеленским, кроме одной возможной теоретической ситуации. Путин сидит в тюрьме в Гааге, а Зеленский приходит его навестить. Это единственное. Но в духе, я говорил когда-то, Папа Римский когда-то пришел и навестил в тюрьме Али Акджу. Али Акджа был одним из лидеров организации «Серые волки» террористической, который лично стрелял в Папу Римского Иоанна Павла II, и когда его посадили на пожизненное, или несколько пожизненных даже, к нему пришел Папа Римский отпустить грехи. И есть фотография, как в тюремной камере на койке сидит Али Акджа, а рядом на стуле Папа Римский. Вот это да. Это будет жест доброй воли, то, что называется. Другой встречи Путина с Зеленским быть не может, друзья мои, вообще не может. Конечно, все это фигуры речи, в том смысле, что мы добиваемся от него встречи, чтобы он в конце не приехал, но чтобы все увидели, что все, других вариантов нет. И в конце концов, если он вместо себя пришлет кого-то другого, ну тоже порешаем. Пришлет Мишуткина, мы пришлем вон там Юлию Свириденко. Все это решаемо, если он согласен, понимаете? Ему не обязательно свою тушку тащить куда-нибудь. Так, Россию пытались изолировать администрация Байдена и европейские сателлиты. Это хрен бы с ним, что еще? Путин заявил, что еще вчера вечером Дмитрий Песков показывал им письмо Зеленского, но у президента России была встреча с Шавкатом Мирзиёевым. Видите, как в чем дело? Автор письма упомянул о моем возрасте, о нем должны думать все, но некоторые политические деятели постарше меня осуществляют свои функции. Это он намекает на Трампа, дескать. Меня обидели, что я старый, а Трамп-то еще постарше.
Обратил внимание на время пребывания у власти на выборных должностях. Но на выборы надо идти, не бояться и действовать в рамках основного закона. Потому что если действовать вне Конституции, то это называется узурпация власти. То есть, прикиньте, как с больной головы на здоровую Путин обвинил Зеленского, что тот узурпировал власть. Смешно, да? Нужно искать настоящих гарантов возможной договоренности между Россией и Европой. И искать их нужно в Европе. Это опять, видимо, намек на канцлера Шрёдера. Опять мне с утра Песков опять эту бумажку подсунул, бегло, но я посмотрел. То есть, понимаете, я прочитал внимательно, мы прочитали внимательно, Путин просмотрел бегло. Это все, на что он был занят Мирзиёевым. Ну, действительно, Мирзиёев важнее. Мирзиёев важнее. Зеленский просил о встрече через российского бизнесмена, заявил Путин. Чего? А вот теперь о главном. Поскольку украинская сторона посчитала возможность придать нашим отношениям в этой части публичный аспект, что, на мой взгляд, не очень правильно. Вот видите, действительно, Зеленский задал новый тон. Публично, все публично. Вся политика должна быть публичной. Это правильно. А Путину такое не нравится. Он же любит под столом, под шкафом договариваться, шуры-муры. Не очень правильно. Это дает мне право сказать о некоторых вещах, о которых никто не знает. Давайте посмотрим. Я сейчас прям впервые читаю эти тексты. 3 недели назад один из представителей наших бизнес-кругов мне позвонил и сказал: Владимир Владимирович, меня приглашают в Киев, я-то здесь при чем? Я хотел вам сообщить, потому что наверняка речь идет об отношениях между странами. После встречи бизнесмен встретился с Путиным. По его словам, Зеленский просил о встрече с российским лидером. Это было 21 мая, а 22 ВСУ нанесли удар по Старобельску. То есть, видимо, попросили Абрамовича приехать в Киев, он не приехал, и отомстили по Старобельску. Ну, видимо, так. Я не вижу смысла встречаться, говорит Путин. Нам нужны договоренности на длительную историческую перспективу, понимаете? России не нужны соглашения, подобные Минским. Работайте, братья, сказал он, обращаясь к военным, товарищ солдаты и матросы, сержанты и мичманы, адмиралы и генералы. Вся страна смотрит на вас. То есть продолжаем воевать, встречаться, говорит, ни с кем не буду. Если бы Трамп был у власти, возможно, СВО бы не было. Но это опять подарочек Трампу, что, дескать, Трамп великий, а Байден политическая мелюзга, фигня полная. Мы сознательно идем на охлаждение экономики. То есть мы специально обрушиваем нашу экономику, потому что нам так хочется. Как пришла весна, настало лето, спасибо санкциям за это. Мы исходим из того, что боевые действия когда-нибудь завершатся. Понимаете, когда-нибудь завершатся. Логично, черт возьми, сука, когда-нибудь завершатся. Нам заморозили 300 миллиардов, и не только это нам отморозили. Что еще? Про атаку беспилотника на ПМЭФ. У него спросили по атаку беспилотника на Санкт-Петербург. Про беспилотники в дни ПМЭФ угрозы резиденции. Что касается резиденции или там парада, это не мое личное дело. Потом они давали нам информацию, по этому поводу сказали нам, знали, что вас там нет в резиденции. Зачем это делали? Другой вопрос. Мне показали письмо Зеленского, не вижу смысла встречаться. Нам нужны договоренности. Цели СВО не меняются. Эти цели были обозначены в начале специальной военной операции. Здрасте, он их менял 18 раз. О чем он говорит? Так, показывает, как зал ржет и зевает на словах Путина. Смело. Отношения России и Китая являются равноправными. Мы на коленях выпрашиваем у них деньги, а они нам их не дают. Ну, действительно, равноправные отношения. Они ругаются по-тихому под одеялом на свое правительство, но вынуждены с этим смириться. Путин о компаниях, ушедших с российского рынка. Роснефть вложила в экономику Индии, это хрен с ним. Что, все, что ли? Путин предложил нарушить традиции сессии, дать слово гостю из зала из Саудовской Аравии. Что там еще? Сейчас я быстро. Будь ты женщина или мужчина, важно стратегическое планирование. Закончился 3-й час пленарной сессии. Румынский народ нас не ненавидит, заявила депутат Сената Румынии Диана Шошаекекекеке. Господи. Говорили про Николая II. У Путина нет оснований думать, что Нетаньягу ввел в заблуждение Трампа, чтобы атаковать Иран. На ПМЭФ глава комиссии США сравнил Петербург с Атлантой. Ну, пожалуй, да, потому что в Атланте сейчас в центре очень грязно, замызгано, какие-то бомжи сплошные. Я же там был в Атланте только что, поэтому я тоже вам могу сказать, что наверняка Петербург с Атлантой сейчас сравнить в чистом виде можно. Россия не поставляла оружие в Иран, и хрен бы с ним. Все, это на настоящий момент у них сессия продолжается, но это уже не наше собачье дело.